несовершенства, совершенного предела, неуязвимость утопает во втором из хрусталя. Ты знаешь, сколько я искал, как неумело в чужих мне лицах отражение себя. Несвоевременность тяжелого недуга и недосказанность из миллиона слов. Я выжимаю ум, давлю на время суток, пытаясь трактовать психоделичность снов. Ноябрьское действие тому причина, и пару встреч в обледенелом декабре тебя заметил, и былая мозговая сила паковала чемоданы с ухмылкой на лице. Неиссякаемая мощность духа утонула, припоминаю, кажется, в шестом из хрусталя. А я смотрел напротив, не издав ни звука, как ты пленила сердце, красную салфетку теребя. Неудержимость странного признания и неисправности заклинившей души я приходил всегда без опоздания, чтоб трепет встреч почувствовать в груди. Неподчиненная, безвыходная слабость, когда его чернилом не остановить двоих, я слыл беспамятством, где моя странность потихоньку в ночи начинала скулить. Несовершенство совершенного предела, неуязвимость утопает и без хрусталя. Ты знаешь, сколько я искал, как неумело в чужих мне лицах отражение тебя. Спасибо.